Всем здорово, мои подписчики, подписчицы. Вот решил для вас записать видео. Вы, наверное, думаете, куда краб пропал? Как вы знаете, гайсы мне ампутировали ногу. Ампутировать ее пришлось, потому что если бы ее не отрезали, она бы меня убила. В ней образовалась гематома, был удар. Я с этой гематомой ходил около 2-3 месяцев. Потом меня начало потихоньку колпашить температуру. Каждую неделю у меня температура 2-3 дня была по 38,5 градусов. Ну, мы думали, это простуда. Потом в один прекрасный момент я сел за компьютер поиграть в КС-ку. Попросил принести маме чая. Когда мама принесла чай, включила свет, было темно у меня в комнате. У меня под креслом оказалась лужа крови, около пол-литра. Представляете себе, ни боли, ничего я не чувствовал. Я сразу лег на кровать, вызвали скорую, подумали, что это вена. Потом через 2 дня мы обратились к врачу, чтобы зашили вену. Но у нас здесь хирургов по месту не оказалось. Сказали, нужно ехать в Макеевку. Мы поехали в Макеевку на скорой. Врач посмотрел, а там такая ранка, точечка. Говорит, ничего страшного. Берите, мажьте мазями дома, все заживет. Я приехал домой на скорой. Занесли меня кое-как на кровать. Начал я мазать мазью. Прошло 3 дня. Обратно температура, обратно кровь. И тут мы уже не выдержали. Взяли направление в нашей больнице и поехали в Макеевку. Зашел очень хороший хирург. Комиссарчук Артем Михайлович. Показал я ему ногу. Он подавил вокруг этой ранки. Оттуда начала выделяться гематома. Взял скальпель. Это все на живую, без наркоза, без обезболивающих. Это прям в такой комнате, где сидят люди, только там отдельная комната. В коридоре, прям не на операционная, не перевязочная, просто обычная комната. Просто закинул мою ногу на стул, взял скальпель, сделал надрез. И оттуда пошла гематома. Гематомой была целая лужа на полу. Потом он взял прям в этот надрез и вставил прям туда свой палец. И начал там пальцем по кругу водить и вытаскивать прям сгустки этой гематомы. Я в шоке там был, у меня в глазах начало темнеть, мне дали нашатырный спирт. Чуть сознание не потерял, ну уже точнее начал его терять. Потом он пригласил заведующего туда, врачей, сказал, нужно брать его и ложить в больницу. Ну, заведующий сказал, берите. Лежал я в больнице около 2 недель, пока выходила эта гематома, мне делали перевязки каждый день. В ногу туда, в дырку вставляли по 5 бинтов. Потом эти бинты на следующий день вытаскивали и вставляли опять новые. Зачем бинты ставили? Чтобы эта дырочка не заживала, чтобы с нее вытекала гематома. Потом доктор мне говорит, Роман, от тебя все зависит, как ты примешь решение.
Если ее не ампутировать, то ты будешь такие перевязки делать дома пожизненно. То есть это постоянно мне придется брать бинты и туда запихивать, на утро вытаскивать их прям с кости, с ноги, чтобы эта гематома не собиралась. Или, говорит, ампутация. Я бы рекомендовал, говорит, конечно, ампутировать. Да, это нога у меня, как бы, левая моя нога, она была неважная. Мне еще в Харькове, когда я лечился, предлагали ее ампутировать. Ну, когда мне было 18 лет. Ну, в 18 лет, как бы, я не согласился, она была еще более-менее, и она проходила. Мне сейчас, на данный момент, 39 лет уже. 9 марта будет 40 лет. Вот так вот и произошла ампутация. Сейчас я на данный момент как нахожусь дома уже на реабилитации, перевязки делаю каждый день. Шов уже почти зажил. Швы поснимали, но дело в том, что там еще внутри швы, а они очень долго заживают. Там выходит по одному шву, может раз в 2-3 недели. Организм сам выталкивает из раны. Я читал в интернете и разговаривал с людьми, очень долгая реабилитация, она идет около года. Это в лучшем случае, если все наладится. Организм должен повыталкивать лишние швы. Сверху-то швы сняли, а внутри там же все сшивалось. Я сам думал, это так легко думал, отрезали там 2 недели, зажило и все, и побежал. Не так все просто. Плюс у меня еще правая нога, там немного у меня сустав неправильный в связи с моим заболеванием. У меня дед был при испытании атомной бомбы, на мне это все отразилось. Ну ладно, я вам тут, короче, не ною, я просто вам рассказываю за свою жизнь. Как бы все заебись. Храп, он и в Африке храп. Я о вас не забыл. Я буду продолжать свои стримы, хоть у меня там и 3 подписчика, 2 зрителя. Ну, это мои ребята, мои хорошие, знакомые, ребята со мной около 7 лет. Я не гонюсь за 1 миллион подписчиков. Я не хочу со стримов зарабатывать миллиарды. Я просто хочу общаться со своими знакомыми, делать там какие-нибудь там видосики, играть вместе там какие-нибудь нарезочки. Кто захочет, тот поможет, кто не захочет, тот не поможет. Это уже, ну, дело такое. Я как бы не ютубовская какая-то там поберушка. Тьфу-тьфу, денег на жизнь хватает. Одеться, покушать, покурить. Нормально. Тем более я с детства суетил там что-то. Туда спичками торговал, тут солдатиками. То игровые свои были на Sony PlayStation 2. Я решил в стримы вложиться. Ну, я не гонюсь за популярностью там миллионного какого-то стримера, блогера. Да я и не тяну на него. Это нужно постоянно сутками сидеть, там что-то всякую хуйню снимать, короче. Просто у меня стримы, общение с правильными, нормальными ребятами. Всяких неадекватов я баню. Уебков я не люблю. Я их с детства, сука, ненавижу, блядь. Этих всяких маминых подсосов, которые там еще в детстве бегали, там маме жаловались, там ребята курят за углом, там ребята там Ирку пошли трахать и все такое. Да, я инвалид детства. С 7 лет у меня операция. Было около 12 операций. Но я, знаете, я не такой там инвалид, который инвалид. Нет. Я всегда общался с пацанами на равных, всегда не просил меня жалеть, там, сочувствовать мне. Я даже дрался, там, на костылях бегал, там,
гонял пацанов. Там бабки займу, там он не отдает, я там приезжаю с ним на разборки там. Я говорю, я так драться стоя не могу. Давай сядем, нахуй, и поборемся, короче. Ну, в обиду себя не давал. Никто мне никогда на заборе лох не написал. Меня даже в жизни никто никогда нахуй не посылал. Там, никто никогда моих родственников не трахал, как это любят в интернете. Я просто охерел немного в интернете, когда начал стримить, до чего люди неадекватные, которые не отвечают за свои слова. Я рос на улице, рос я без отца, с матерью. И как бы в обиду себя не давал, всегда за себя стоял. У меня был сосед старший, Димка, он сейчас уехал в Россию, когда началась эта канитель, там в 2014 году. Он старше меня был на 5 лет. Мы с ним сидели в песочнице. Мне было лет 6, ему 11. И он постоянно меня обижал, забирал там у меня солдатиков моих, машинки. Я как-то пришел к отцу, тогда еще отец был, 18 лет отец, бросил нас с матерью, и мы уже жили сами. С 18 лет бросил отец сына инвалида. Ну ладно, не будем мы о этом козле старом, но его нахер. Сейчас все нормально. И он постоянно забирал у меня солдатиков, машинки. Я когда пытался там забрать свою машинку, я говорю, Дима, ну что ты типа творишь там, ёпт. Мне ж надо тоже чем-то играться. Он мне даст леща, говорит, все, короче, отвали. Я наиграюсь, потом будешь катать свои машинки по песку. Ну, я пришел к отцу, говорю, типа, батя, так и так, меня сосед там обижает, старший. Мне отец сказал, так а что ты, говорит, терпишь, возьми и накажи его. Ну, а что я могу сделать? В очередной раз, когда мы в песочнице сидели и играли, я взял свою машинку, самую любимую, играться. Он у меня ее начал забирать. Я взял жменю песка и засыпал ему глаза. Чувак там был вообще в шоке, побежал сразу к маме. Тетя Рая, царство небесное. Мама умерла, у него машина сбила. Тетя Рая пришла к моей маме и начали разбираться. Там 6-летний Роман на костылях засыпал глаза Диме, 11-летнему. И все, с тех пор он у меня уже не забирал ни машинки, ни солдатиков моих. И с тех пор я уже не стал жаловаться совершенно родителям. А стал как-то свои проблемы решать сам. Кого мог, сам пиздил костылями. Кого не мог, просил своих знакомых пацанов, которые мазут там тянули за меня. Да и тянут до сих пор. Спасибо, ребята. Друзья у меня классные. Мы вместе росли с ними. Вместе гуляли. Вместе до Ирки ходили. Кто меня знает, тут помнит Иру нашу. Ира у нас была девочка такая безотказная вообще. Постоянно у нее тусовались. Ну так вот, как бы. А так, как обычный пацан, я рос. Ну, единственное, что я привык всегда отвечать за свои слова. Не знаю, сейчас очень дохуя балаболов в интернете. В реале тоже хватает. Ну, я не такой, не собираюсь таким быть. Я просто так воспитан. Если сказал, сделал. Если не можешь, лучше промолчи. Нахер лишний раз обнадеживать человека. Всегда люблю точное время. Если сказал там в 6 часов вечера там приеду, порешаем, то ты должен приехать в 6 часов вечера. Если есть такие пиздит там типа приеду в 6 часов, блядь, а приезжают в 7:30. Вот таких балаболов я с ними сразу дела не имею. Дохуя понторезов. Я никогда не понтуюсь. Я обычно живу, у меня машина Dell Lanos.
обычный компьютер, ну, может, немного навороченный. Но это для стримов, как бы. Я не бухаю, курю единственное, что, ну, курить мне нравится. Не знаю, те люди, которые не пьют, они курят до хера. Может, я один из них. Ну, поговорить я с вами хочу не об этом. Я вам там чуть-чуть душу свою излил. Я знаю, что вам похуй, короче, на это все, да. Просто захотел с вами поговорить. Просто меня очень давно уже нет. У меня нет уже около полугода на ютубе. Так что, ребят, я канал свой не забрасываю. Все будет. У меня есть видео в ТикТоке. Я снимал их в больнице, выпускал. Я набрал там 1000 подписчиков за 2 недели. Для меня важны были комментарии, поддержка. Спасибо, пацаны, мои подписчики. Не забыли меня тоже. Морально очень поддержали. Финансово меня тоже поддержал мой хороший друг. Я ему благодарен за это. Помог немного с операцией. Ну а так, в общем-то, все лечение я вытащил сам. Нет, не благодаря стримам, там, не благодаря там донатам, нет. Там просто немного другой у меня заработок. Благодаря стримам я нихуя не заработал. За 3 года стримов то, что я зарабатывал, я то и вкидывал там в игры в эти, ну, в компьютер, может, что-то там купил. На видеокарту тогда у пацанов 20 тысяч я занял. Хотя видюха стоила 75, но у меня как бы было 55 косарей, 20 косарей. Я еще у пацанов в интернете занял. Спасибо, пацаны. Все поотдавал, рассчитался. В сроки я все отдал, как и обещал. Как бы доход есть, но кредита мне не дают. Если что-то хочешь ты там себе взять в кредит, в рассрочку, мне не дают. Так как я инвалид детства. Первой группы, блядь. А инвалиды детства первой группы — это конченые люди, которым не доверяют. Не знаю, почему так. Если ты родился инвалидом, то все, пиздец. Кредита мы тебе не дадим. Хотя у тебя есть доход. Ну, соси хуй. Вот так вот. Че ты материшься? Матерюсь я, ребят, потому что у меня канал не 5+, у меня не детская тематика. У меня просто на районе, ну, матюкаются все, понимаете? У меня нету здесь очкариков, интеллигентов. У меня просто так общаются. Если ты будешь там по-другому общаться как-то, ты будешь считаться тут лохом. Как-то так. Я и то по мере, ну, пытаюсь поменьше матюкаться. Главное самое оставаться мужиком. Не быть соплей, нытиком, сексотом. И самое главное, не быть стукачом и пиздоболом. Вот таких ребят я у себя оставляю в подписчиках. А всякую пиздоту я баню. Мне не важно, там 1000 зрителей, 2000 зрителей, всякой хуеты. Нет, мне важно там 2, 3, 5 человек. Но тех человек, с которыми я буду себя чувствовать таким, каким я есть. Понимаете? А улыбаться там кому-то за 50 рублей, слышите, я что, проститутка или что? Сидеть, блядь, улыбаться за 50 там, рублей, блядь, да хоть за 50 тысяч. Если человек нормальный, блядь, мне не важно, блядь. Понимаете? Какое у него там финансовое состояние, там положение и вся такая хуйня. Для меня абсолютно деньги мне как бы хватает. У меня есть машина, дом, компьютер, интернет, покурить. Что мне еще, блядь, надо? В мои 40 лет, блядь. Знаете, мне 40 лет, а в душе еще до сих пор 25. Ну, я не хочу себе ни геликов, блядь, ни вертолетов, ни космолетов. Нахуй оно мне надо.
Мне всего хватает. А людей там подъебывать и предавать ради там каких-то там 50-100 тысяч рублей, чтобы потом люди тебя проклинали, и чтобы потом это все отражалось у тебя на карме на твоей, блядь, и чтобы у тебя все херово шло в жизни, я считаю, это того не стоит. Да, меня кинули в РП на 30 тысяч рублей. Я там купил себе банду, ДРГ, купил себе ранчо в GTA 5, ну, РП GTA 5. Там одно педрило задротская меня кинула, ну, забанила. С одной там курицей, блядь. Ну ладно, не будем об этом. Бог им судья, боком им это когда-то вылезет, а не вылезет, да и хуй с ними. Помер Максим, да и хуй с ним. Правильно? Так что, пацаны, я думаю, не хочу загадывать. Пацаны и девчонки, Танюха, привет. Так что, пацаны, не хочу загадывать. К зиме ближе, если все нормально. Если у меня тут не будет трах, бабах, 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 такого как сейчас, блядь, а сейчас что-то жесть у меня началась, пиздец. Возможности переехать нету у меня, я не олигарх. Сижу я в зале, вы, наверное, думаете, ебать, в каком сарае он сидит, что потолок там не поштукатуренный там, да, лампочка висит. Я бы тоже так подумал, если бы видео это посмотрел. Просто ремонт мы не делаем, ребята. У меня, блядь, ракеты над крышей летают. Каждый день. По 10 штук. Резон мне влаживать бабки, делать здесь ремонт. Правильно. Если, не дай бог, что-то прилетит. Не дай бог, блядь. Так что сидишь тут постоянно на измене и ничего не хочешь в доме делать. Ремонт в зале начали. Так и не закончили. Линолеум положили, окна пластиковые не ставим, потому что въебет, вылетят. Обои не клеим. В комнате-то я ремонт у себя сделал. У меня в комнате все пиздато. Дверь поставил. Вон моя комната. Кровать моя, блядь, не застеленная. Так, ладно, смотрите. Ближе к зиме, я думаю, возобновим мы эту всю нашу стримерскую движуху. VIP-подписки так и остаются. У кого есть VIP-подписка, тот может играть на стриме в любое время, в любую игру, какую пожелает. Будем уже как-то договариваться, чтобы совместно катать. У кого нет стрим-подписки, тот сидит в баре. И когда никого не будет из VIP-подписчиков, того я буду с бара вытаскивать к себе на стрим. Стримить будем на Твиче и на Ютубе. В ТикТок будет вылаживаться видео, на Ютубе тоже будет вылаживаться видео. Ну, в основном стримы будут все проходить на Твиче. Канал Храп Стрим, Твич, Ютуб. Если что, подписывайтесь. Если что, ставьте лайки. Нормальную сделаем движуху. Если не хотите, идите вы нахуй. Все, ребят, давайте. Хвост пистолетом. Пока-пока.